Всем привет! И сегодня я вам сниму такое видео с двумя новостями. Первая новость, что я буду снимать видео поздно вечером. Это прошлое видео я снимала в выходные. Вот так. Короче, я буду снимать поздно вечером, потому что где-то примерно в 6, в 7, 8. Потому что я учусь во вторую смену. В 3 классе я. И вы понимаете, учеба, 6 уроков в среду тем более. Вот. А еще я в 12:45 ухожу, а в среду я ухожу в 11:45, а возвращаюсь в 5 часов вечера, а в среду в 4. Еще я вам хочу сказать, что видео будут выкладываться реже. Потому что я, наверное, 2 раза в неделю буду выкладывать. Или нет, но я не знаю. Если вы хотите, чтобы я продолжала снимать видео, поставьте под этим видео, обязательно поставьте лайк. А еще простите за посторонние звуки и за отсутствие фона. Так, простите, пожалуйста, я постараюсь громче посторонних звуков говорить. И, пожалуйста, пожалуйста, умоляю вас, не судите строго. Я просто начинающий ЛПС-блогер, и мне надо посмотреть, чтобы пэты не падали, чтобы отсутствовали посторонние звуки, и чтобы был фон. И не заикаться, придумывать сценарий. Да, я сценарий не придумываю, только никому не говорите. Так. И сегодня я вам покажу, как у меня погрызан Мартин. Смотрите. Так, сейчас. Вот так. Вот.